настолько маленький, что однажды он подумал: я не хочу исчезать. Как мне заставить людей смотреть меня? И однажды к маленькому сыну пришла идея. Я дам людям возможность создать свой мир. И тогда они останутся со мной навечно. Фальшивых звонких нот. Но конец печальный у истории его. У одноглазого он был лишён всего. Через его сердце стали розы прорастать. И кто его любил, то скоро начал умирать. Хрупкая невинной третья девушка была, но в ее руках хранилась целая страна. Королевский титул был Алисе этой дан, и никто не верил, что ее слова обман. Двое чай попьют, а после по дворце прекрасный будет бал. Нам туз червонный билетом стал. Новою Алисой стала пара близнецов, что посмели приоткрыть страны чудес осов. Множество загадок повстречали на пути, всю страну чудес желая разом обойти. Управа старшая сестра, а младший брат находчив был, а горе тем, кто в лес к Алисе первой угодил. Спустив курок, мальчик одноглазый, захвативший темный лес, он дрожать заставил весь народ страны чудес. Но прицел однажды по ошибке соскочил, и певца на площади мальчишка застрелил. Но народ не смог простить ошибки роковой, за нее Алиса поплатилась головой. А седьмой Алиса стала девушка одна, под дворца служанкою работала она. Платья жало примерять, и вертясь у зеркала молитвы напевать. Но у стен дворца восстал разгневанный народ, и не ту Алису потащил на эшафот. В платье королевское отцветая она, в пламени костра была до пепла сожжена. Сколько в мире Алис в раз не сосчитать, все забыли, что их вначале было пять, и что не день, то во дворце прекрасный бал. Шельник знал секрет, обещал, что проживут больные сотни лет. Но дрогнула однажды целителя рука, и он осыпал слишком много чудо-порошка. Новую
колдовской стране. Этим бедным детям вечно жить в кошмарном сне. Девушка кот на ее плече, отомстив за все колец в кошмарном жутком сне.